А клево мы тогда жили, скажи, Кер. Заебись были времена. Ага, заебись было. Играли в каких-то подвалах, срались перед каждым концертом. Сами не знали, что хотим играть. Денег не было вообще никогда. Нэнси всеми вертела. От Генри воняло с саньем. А я вообще у тебя трусы пиздил. Говорю же, классно было. Никогда не понимал, что Дэнни нашла в Генри. Она ж была умная девах. Может, даже слишком. Особенно по сравнению с нами. Да не. Ей же всегда нравились неудачники, которые даже одеваться не умеют. А Генри был идеален. Инфантильный долбоеб, еще и вечно под кайфом. Да таких можно спасать бесконечно. Вот меня она спасать не рвалась. Ну, для этого ей пришлось бы встать в очередь. Все только и говорят про твою депрессию. Это правда? Не, часть промоушена. И попытка самоубийства тоже? Думаешь, пальнешь себе в башку и сразу пойдут продажи? У тебя вот что-то не пошли. Самурай никто не помнит. А ты, Джонни, просто бесишься, что я и без тебя нормально справился. О, бля, даже ответить нечего. С кем-то из наших пересекаешься? Только с Нэнси. Ее теперь зовут Исида Бесс. Работает на 54-й. Могу узнать, что с Дэнни и Генри, если хочешь. Можно снова собраться, я не знаю, поиграть вместе.